Вони уїхали. Ну, натянули три. Грозило 2, А уже вы где пропили? а должна была быть 2. Напутал с годами? Ну ладно, мне бы расстреляли бандеру из себя. Блять. Ты разъяснил так, как будто тебе спасила элементарные вещи, ты куда, блядь... Стой! Ты, блядь! Блять! Ну, в общем-то и все. Я так считаю, что там будет, конечно, несколько совершенно бриллиантовых историй просто вот. Да, нет, там не было. Жалко, что я кому-то подарил эту книжку, потом уже очень расстраиваюсь. Ну да ладно. Возвращаясь к нашей... Живой! Так вот, мне как раз... Твою ж ты мать.